Терновый венец, трость руки, погреница, плевки и удары, все тело в крови. О, сын человеческий, где же граница твоей удивительной долгой любви? Как злобно злословят тебя иудеи, как бьют озверело тебя палачи. Ты, проповедник высокой идеи, небесного царствия царь, и молчишь. Ведь даже не трость ты сжимаешь в деснице, а власти божественной царственной жезл. Все может мгновенно сейчас измениться. Одно только слово, один только жест, и явится ангелы сонны мгновенно, на взгляд реагируя светлых очей, и огненно дышащей пастью гиены проглочена будет безумная чернь. Один только знак сверхъестественным силам и злую планету сотрут в порошок. Но не для того человеческим сыном ты, так умолившись, на землю пришел. Не для того исцелял бесноватых и мертвых торжественно ты воскрешал, чтоб снова добычей смерти и ада была обращенная к Богу душа. Не для того ты давал прокаженным здоровье для душ их бессмертных и тел, и не для того ты рыдающим женам советовал плакать о судьбах детей, и не для того, чтобы в адской темнице я был с распинавшими прежде тебя, а мне на кресте продолжал ты молиться, насмешки и жуткие боли терпя. Терновый венец, трость в руке, багряница, поток благодатной голгофской крови. О, сын человеческий, где же граница твоей терпеливой и вечной любви? Аминь.